Привет, я Лиза, и сегодня сейчас я только что проснулась, а сейчас 12 17 Я сразу проснулась и сразу я решила вернуться к вам. Сейчас я расскажу вам о своей коллег, ну покажу вам свои вещи. У меня их не очень много. Сегодня я решила сделать такую прическу, как бы такую просто обычную заколола челку, просто мне было лень делать хвост. Ну вот, начнем. Как вы знаете, что это мышка? И первая вещь в моем шкафу это. Это вот такая вот рубашка. Она, конечно, она очень яркая, она ярко-желтая. Просто в камере она выглядит как, ну непонятно что. Она тоненькая. Я ее ношу обычно, не знаю, надеюсь, сейчас тяжелый нет. Ношу ее с вот этими шортами. С вот этим. Получается симпатичненько. Вторые две вещи в моем гардеробе. Это вот такие вот лохины. Лосины с черепами. Я их очень люблю. К этим мужчинам я обычно одеваю эту футболку. Но очень, она очень складно получается. Третья вещь вам предлода, это вот это. Но это не мое. Это на моих ретиледубах. Его сколько? Четыре чем-то лет. Ну, и также моя любимая вещь. Это платье. Оно с оленями. Оно очень толстое, потому что оно вязано. Мне его подарили на день рождения. Мне она очень нравится. Что у меня есть. У меня есть и такая рубашка. Она больше как выход на пляж. Я ее покупала в Турции, и я ходила в ней только на пляж. Или вечером. Я одевала под ней кеды, алстар. У меня высокие кеды есть цветочками но они на уже маленькие и шорты какие-то, чтобы их не было видно. И одевала вот эту классную рубашечку, делала себе высокий хвост, было очень классно. <клес> и у меня есть вот такое? Платье. Это платье с Микки маусом. Ну вот такое с рюшечками. Также в нем очень удобно ходить. Конечно, я думаю, что оно у меня короткое, потому что оно мне меньше, чем по колено. Очень много меньше. Ну, мама говорит, извините, мама говорит, что нормально. Это платье тоже очень много. Где же мое платье, любимое? Она же их не платье, но сарафан. Сейчас она у меня не смогу его Что у такой свитер? Он длинный. Длинные рукава твои, В общем, у него длинные рукава и вот это, вот этот шарфик, который на нем. Если я этот свитер буду носить просто вот так, то у меня будет огромный вырез. А так вот это вот я мотаю как шарфик, и мне получается оно нормально. Поэтому классный свитер. Мне его купила мама, точнее, подарила мне дожди. Но даже понятия не имею, где я его покупала. Так, дальше у меня есть такая вот туличка вот она очень классная она не такого нейтрального красивого цвета но мне очень нравится рукава не сильно длинные она видите так похожа на какую-то классную классную рубашку но если я ее сейчас одену она правда будет смотреться как какая-то рубашка но она реально очень крутая. а да, родители мне ее привезли из карла бар когда они туда ездили это рубашка на 12-13 лет. Как раз мне по, Так, еще у меня есть моя самая любимая вещь. Трубашка белая, которую носят в школу. Ненавижу эту рубашку. темный сарафан, который просто mm -hmm. не вижу. Вот он. Он фиолетовый, у него еще, видите, рукавчики такие, типа, ты одеваешь сарафан, если тебе холодно, натягиваешь эти рукава. Ну, в принципе, на 10-11 лет у меня уже будет мало. Когда-то я его носила в школу, но сейчас мне вообще не нравится. Самое, ну, просто, знаете, когда я хожу, вот здесь оно так видно, я иду, иду по школе, и оно так фигня, фигня в общем, вообще, вообще везде вот так вот телепается, это очень некрасиво. мое любимое платье, Мурму. такой фирмы у нас в Украине нету, это фирма, я тоже покупала платье в Турции. Оно вот такое черное, но оно очень классное. Я его очень люблю. Мое любимое платье. Юбочка такая вот, оно очень классная. Раньше я его не любила, потому что думала, что такое платье носит не уборщица или какие-то мужи. Но потом я как его одела, себя увидела в нем, и я просто упала, потеряла <ролевые> Итак, еще в моем шкафу есть такая вот юбка. Но это не юбка. Это такая юбка шорты. Она вообще неудобна, если тапочки натянуть, потому что она небольшая. И запятки по футболку. то носить можно. Если оно так вот будет, носить. Носить ее никак нельзя. Ну, это весь мой гардероб. Это я показала свои самые классные вещи. На... На следующей неделе я покажу вещи, которые я не люблю носить. Это мои самые нелюбимые вещи. Да, когда-то я их любила, когда-то я их носила, но сейчас эти вещи я вообще да, их терпеть не могу. Сейчас я хотела вам сделать видео лайк вещей, которые я купила в Венгрии. Так вот, сейчас сделаю вам этот лайк. Поехали. Таких предназначений браслетики и кольца я купила очень мало. Но я купила то, что я хотела. Зачем я знала, зачем я туда еду. Я купила вот такое вот кольцо. С розочкой. Оно большое. Смотрится оно очень классно. Мне нравится. И самое главное, что его удобно носить и с ним удобно писать. Ну, потому что я проверяла. Еще я купила вот такое кольцо с перстней. тоже очень классное кольцо. Еще я купила вот такой как бы кулончик с бабочкой. Бабочка разноцветная. Еще я купила вот такие брас... такой браслет. И два вот три вот таких браслета. И купила вот такой браслет. Они мне очень нравились. Ну, а о следующих вещах, которые я купила в Венгрии, я расскажу, наверное, сегодня, но в другое время, когда я буду делать свои видео лайки, свои косметики и своих лаков для ногтей. Ну да, кстати, с вами была я, Лиза. Ждите мое следующее видео. А сейчас подписывайтесь на мой канал, ставьте <как> палец вверх и смотрите мои видеозаписи. Пока!